пройдет испытания, основанные на событиях Великой Отечественной войны. Перед ними только один соперник – собственные возможности. Время ограничено. На фронте появилась игра, которая могла родиться только в среде людей, готовых в любой момент погибнуть. Смысла держаться за вещи не было никакого, поэтому часто можно было встретить такую ситуацию. Паш, махнем не глядя? Махнем. Патрон. Картошка. Вот так можно было выменить трофейные часы, например, на, я не знаю, ржавый гвоздь. Ну а зачем тебе эти безделушки? Ведь завтра в бой. Четыре дня участники идут к общей цели. Каждый день их ждет новое испытание и выбор капитана, от которого зависит успех всей команды. Доброе утро. Доброе утро последнего дня второго пула. Ребят, вы имеете все шансы войти в историю, пережить, чтобы помнить, как единственная команда, которая не выполнила ни одного полноценного испытания. Я надеюсь, что сейчас вы соберетесь, пожалуйста, напрягитесь и сделайте. Ну а перед этим давайте выберем командира. Готовы? Эрнест Хемингуэй. Эрнест. Да, я готов взять обязанности капитанства на себя. Мне будет очень интересно посмотреть на тебя в На роли командира. писателя. Паш, дай задание. Держите. Задача номер 1. Перекрыть речной брод противотанковыми надолбами, как это делали подольские курсанты под командованием лейтенанта Афанасия Алешкина. Задача номер 2. Использовать тактику полковника Михаила Катукова, командующего командира 4-й танковой бригады. Построить макет танка для введения в заблуждение воздушной разведки противника. Для этого необходимо на заброшенной ферме найти строительные материалы и доставить их к переправе. Лиза ищет Материалы. материалы для Макета танка. Для макета танка. Эрнест очень исполнительный человек, но я не уверена, что он хороший капитан, который может логически распределить всех ребят. Елизавета Кравченко, Кемерово, 21 год, СММ-менеджер, студентка. Пока все еще для меня лучшим капитаном оказался наш первый капитан Макс. Мы разделимся, 2 человека пойдут толкать плот. Это, наверное, я и Артем. Очень легко быть капитаном. Вот к 4-му дню мы стали все эффективнее работать. Артем Эрнест Эйкстер, Санкт-Петербург, 24 года, переводчик, путешественник. И научились распределяться так, как нужно. Везем плот сюда, начинаем его разбирать, чтобы сделать сами балки для надолбов. А Максим и Макс Фит в этот момент начинают строить танк и разбираться с макетом, с чертежами совсем таким. Как всегда, на выполнение задания у вас будет 6 часов. Приготовились? Начали! Погнали, ребят! Лиза опять одна. Сейчас она должна найти какое-то заброшенное здание. Там, возможно, она найдет доски, из которых можно будет сделать макет танка. В октябре 1941 года военное командование уделяло особое внимание обороне дорог и переправ, по которым передвигалась тяжелая вражеская техника. Лейтенант артиллерийского училища Афанасий Алешкин вместе с передовой группой получил приказ укрепить танкопроходимую переправу через реку Выпрейку в Калужской области. Пушки затаскивали в доты, рядом готовили запасные артиллерийские позиции, а на берегу ряды надолбов. Солдаты подготовили укрепления и приняли неравный бой. Из 7 человек выжил только 1. Но бойцы сумели задержать врага на 3 суток.
Сегодняшнее поколение уже не знает такого слова, как «надолбы». Изначально это слово было женского рода «надолба», но язык немножко трансформировался, и сейчас это «надолб» – мужской род. Появились они еще в средние века для защиты от конницы. В Первую мировую с появлением танков надолбы стали противотанковыми. Их изготавливали из железобетона, из стали или из дерева. Деревянные надолбы, как те, которые делают наши ребята. Надолбы устанавливались под углом в 60 градусов к противнику, и установленные в 6 рядов они могли остановить танковую дивизию. Кстати, в современных городах вы тоже можете встретить надолбы. Это те самые металлические столбики, которые блокируют въезд в пешеходную зону. Все меняется, надолбы остаются. Тяжелая. Ты считаешь, что эти доски подойдут? Ну, я думаю, что да. Просто все такие большие, длинные я сразу не унесу, потому что они достаточно тяжелые. Поэтому я буду брать по одной такой большой и несколько маленьких. Хорошо. Мне очень тяжело смотреть на то, как Лиза одна пытается тащить тяжелые доски для макета танка. Но, к сожалению, не могу ей помогать. Сегодня у меня была тяжелая физическая работа руками сначала, потому что мне нужно было найти строительные материалы для танка. И я нашла эти палки, и, естественно, мне нужно было нести их к ребятам. Ребят, вопросы. Для этого танка нужны фанерные листы. Конечно. Конечно, нужно. О, это все, что нужно для танка? Молодец. И краска нужна. Корпус Хорошо, я уже пока не есть. нашла. Молодец, Лиз. Да, фанерные листы нужны точно. Все-таки ребята делают больше именно тяжелого физического труда, который, я бы, наверное, не смогла сделать в принципе, поэтому я не скажу, что я выложилась прям на все 500 000%, но я сделала все, что могла в рамках того, чтобы грамотно, рационально расходовать свои силы. Вот и край. Вот край. Вот она вот так будет. До метра тут должна быть расстояние, как Ну и там. вот метр как раз. Вот. Это метр, по-твоему? Это метр. У Вот. тебя нет в ногах метра, Максон, сори. Так вот. Нет, это не метр. Ну вот, как я тебе и лопаты ставил. Мы докапывали ямы вчера, которые не успели докопать. Артем Мельников, Красноярск, 23 года, бывший морской пехотинец. Докопали, потом мы с Артемом пошли спасать плот, чтобы у нас были бревна. Давайте, парни, удачи! Сейчас мы быстро. Ой, нет. Где он? А, вот он. Вот он. Слушай, а нам нужно вообще туда его везти? Может, попробовать его здесь разбирать? В воде? Или думаешь, приехать туда на плоту? Ну, не факт, что это будет так сложно. Ладно, давай дойдем до плота и поймем. Щучкой ныряем, и там всплываем уже около плота. Все. Ты чё, жив? Ни хрена мне все стянуло, прям вакуум такой. Ну, так давление, да. Что-то вода холоднее стала. Да я не знаю, нам же не все нужны. Здесь тоже не вариант поднимать каждый раз. Согласен, да. По ходу маршрута решили часть корабля утопить, чтобы ничего лишнего не мешало. Но я вот с нее снял, да. Вот тут кувшинка отцвела так красиво. Классно, Тём, вообще здорово. Это хорошая информация.
Артем нам нужно идти как можно ближе классный парень. Первый, с кем я познакомился из команды, он очень искренне всегда выражает свои эмоции, он никогда не будет лицемерить. Когда я пришел в 3 часа ночи, приехав еще в гостиницу перед началом проекта, он уже тогда был очень недоволен, практически не хотел пускать меня в номер, потому что было очень поздно. Это прямой человек, и мы всегда знаем, что он думает по этому поводу. Это очень ценное качество для мужчины. Тебе опять стекло? Это один из первых плюсов моего роста, мне кажется, за весь проект. Артем, Эрнест, Хемингуэй. Хороший, светлый, тоже такой немножко даже альтруистичный парень, который, компанейский, всегда за какую-то идею, тоже где не бросит, даже готов вот иногда жертвовать своим трудом, своей энергией, чтобы были все счастливы вместе. Зацепилась, походу, за гвоздь. Ты прав, пятачок. Как я и говорил, все, что хорошо звучит в теории, у ребят часто, сталкиваясь с практикой, становится невыполнимым. Уже 10 минут назад, вот прямо здесь, должны были причалить парни, и мы должны были начать разбирать плот. Но их до сих пор нет, и их не слышно. Возможно, что-то случилось. Тут нет крокодила, слава богу. Крокодил. А вот так страшно вообще ходить. Потому что в тумане непонятно, кто может оказаться. Парни ставят надолбы на дороге шириной 4 метра. А Можайская линия обороны тянулась на 200 километров. Натаскала? Да, я нашла гору. Ну, давай теперь все это переносить в лагерь. Там ребята будут строить макет танка. Тут действительно жесткая работа. Самое главное, я видел просто, как Лиза хотела себя проявить. Максим Усманов, поселок Первомайский, Челябинская область, 20 лет, тикток-блогер. Показать то, что она готова на все, она готова просто вкладываться в дело и показать то, что она это делает. И я действительно это заметил. Лиза молодец большая, умничка. Это очень тяжело нести. Несколько ходок я сделала сама. Это достаточно тяжело. У меня прям сейчас болят руки чувствуют, как это было. Как у вас дела? Она выполняла все, насколько действительно могла. Максим Фитмяков, Москва, 22 года, видеоблогер, студент. Видно, что она первый или второй раз именно приступает к каким-то таким физическим работам в лесу, где нужно работать только руками, поэтому ей было сложновато. Но она и так смогла очень много сделать, о чем многие бы сказали: нахрен мне это делать. А вы плот что, нашли, нет? Или Пацаны отправили? пошли за плотом, пошли, мы до конца ямы доделаем. Да мы почти закончили ну уже, чуть докопали. А что, может, мы пойдем уже таскать? Да, сейчас. Полминутки. Дело. Погоди, там что, глубоко? Ну, ты же видишь, как я стою? Я на носочках стою.
Тём, Да, Тём, ты толкаешь? я толкаю, да, вот тут уже менее. Тём, на себя чуть-чуть даешь вид. Ну вот, собственно говоря, у нас и команда разбилась по фонетическому признаку. Максимы ушли помогать Лизе, а Артемы тащат плот. О, вот тут менее глубокое место. И я уже слышу их, пацаны где-то недалеко, я думаю, метрах в 50, и скоро они появятся. 10 метров прошу. Все-таки такой труд на выносливость, неважно какого-то размера, все равно будет тяжело работать, вот, независимо там от, Я тоже. не знаю, тягаешь там штанги или нет и так далее. Я там буксую просто. В разведку Эрнеста бы я посадил главным снайпером. У него большая выдержка, стальные нервы, пускай он просто сидит 8 часов на точке и ждет, пока враг встанет. Смотри, мы сейчас этот плот опять достаем вдвоем, собираем, разбираем, да? Ну, мы их крикнем, если что. Я проваливаюсь. По поводу Артема, что могу сказать. Ему нужно предоставлять какую-то такую ответственность, небольшую власть, чтобы он мог руководить, потому что в таком случае он очень круто включается, мобилизуется и показывает, реально становится примером для остальных, и это очень эффективно. Господи, как холодно. Ребята кричат и зовут парней на помощь, но никто не отзывается. Они не знают, что парни ушли помогать Лизе, и вытаскивать плот им придется вдвоем. Выходи, туда я тебе сейчас кину канат. У тебя какая-то болезнь, мне кажется, Артем. Я думал ее прям на плечо, прям их на плечо закинуть. Вот это? Доски на плечи, и сверху там фанера сзади. Не, вот так давай. Лист положи на мать. Да, сейчас. Максим повыше вот это сделай. Стой, листы фанер давай тоже. Фанеру тоже положить? Да, давай. Подожди. Быстрее, пожалуйста. Ты идешь? Место, в котором мы находимся, во-первых, очень сильно приблизило к реальным каким-то спартанским условиям. Во-первых, не было интернета. Во-вторых, часто, если куда-то нужно было пойти, нужно было идти босиком. Чтобы согреться на холоде, нужно было попрыгать или растереться, а не пойти там к себе домой. Подожди, стой. Я считаю, что у нас получилась классная команда. Каждый из членов нашей команды дополняет друг друга. И в целом мы круто сработались. Раз, два, три. Ребята помогли мне, и мы все-таки притащили все доски. После этого я отправилась за водой, чтобы сделать ребятам чай, потому что они очень устали, и вот мне хотелось сделать им что-то приятное. Я пошла за водой. Лиз, что делаешь? Я хочу чай ребятам заварить. Ну, какая заботливая. Знаешь, я вообще устала на самом деле, и у меня просто нет сил. А я вот не устал. Паш, ну конечно, блин, ходит, там ничего не делает вообще. Ну, если ты устал, ну искупайся, освежись. Да нет, что там холодно. Что, холодно? Что, слабо? Что, серьезно? Абсолютно. А тебе, Паш, слабо? Мне да.
Окей. Нет, ты, дождь же идет, ты что, будешь купаться? Какой дождь? Ты что, никогда не купался дождем? Нет. Серьезно? Ну да. Паша, у тебя не было детства. Ну, видимо, да. Что ты отвернулся? Там все прилично. Паш, ну ладно. Просто мне интересно, раз все прилично. А как же чай, ребята? Ну, сейчас искупаемся и будет чай. Как водичка? Тепленькая. Когда меня берут на слабо, я стараюсь все-таки в рамках, ну, конечно, разумного, адекватного, все выполнить. Ой, я не ожидал, что он так сделает. Не, я так не смог бы. Поэтому Лиза на этом проекте крутая. Очень холодно. Очень. Не может такого быть. Искал тепленькая водичка. Тепленькая? Да, Паша, очень. Не, ну я не буду, я не настолько устал, чтобы искупаться. Пойдем чай ребятам делать. В целом мне понравилось. Вода была холодная, когда я в ней ныряла. Но когда я вынырнула из воды, мне было очень даже хорошо, я освежилась и нисколько не жалею о своем поступке. Вот так мне даже не холодно. Ну, все отлично, освежилась, набралась сил. Да. Пойдем делать чай. Пойдем. Я возьму. Это я возьму. А если ты, стой, Тём, а если ты на середину встанешь, просто попрыгаешь, типа походишь? Она, может, сама отойдет, только аккуратно. Я уже вижу одну, вот эту. Парни, которые были в воде, они разбирали плот, а мы с Максом их таскали и уже пилили, сразу же ставили в такие мини-окопчики. А ты в какой момент решил на плечо закинуть? Сейчас только. Аккуратно, гвоздь торчит справа. Не, ну вот это здоровое у нас будет прям по центру, что и вообще переедешь. Что за вид спорта такой? Вот она гребля. Если я вижу, как что-то можно более правильно сделать и как-то эффективнее сделать, то я всегда включаюсь в эту работу, потому что, по-другому считаю, нет смысла делать плохо, если можно сделать хорошо. Давай. Макс тоже очень хорошо вкладывался, как и каждый реально участник команды. Нам просто действительно повезло с нашей командой. Я не знаю, как были другие сезоны. Возможно, было какое-то слабое звено, кто-то пытался халявить, там, свалить, отдохнуть. У нас просто действительно все хотели, во-первых, себя показать, что ты действительно можешь, на что ты способен. Во-вторых, все были достаточно физически хорошо развиты и не жалели себя. О, прикольно. Блин, вы молодцы уже. Вообще у вас прям много сделали. Мне задачи даются интересные. Я этому очень рада. Я попробовала все, и это очень прикольно. Пахнет очень вкусно. Прям смородина. Вот я бы съела ягодки, на самом деле. Мне кажется, они еще не поспели. Я в детстве очень любила вот именно травяные чаи. Там малина, смородина, мята, мелиса, зверобой. Пока ребята занимаются тем, что они устанавливают надолбы, Лиза решила приготовить им вкусный целебный напиток. Она для этого уже нашла листья смородины, но если бы она прошла дальше, то нашла бы вот это. Это Иван-чай. Отвар из него пили на Руси задолго до появления китайских и индийских чаев. Он придает бодрости и сил. Я надеюсь, что после этого напитка ребята ускорятся, потому что времени осталось очень мало. Что, берем? Сейчас.
Готов? Бери. Полностью просто в грязи, потому что бревна вытаскиваем из воды, волочим по грязи, накидываем на себя, вот просто вообще в грязи таки думаю. Я вот даже подумал о том, что вот, а почему у некоторых, типа, возникает мысль о том, что грязь, типа, фу, а что такого? Ну, это же просто созданное такое отношение человека к тому, что грязь — это что-то противное, типа. А потом такой думаю, блин, а что фу, ты просто берешь и несешь по лицу, типа, грязь, какая разница? Смородину в листах готовят. Да, кстати. Когда я пришла к ребятам, они развели костер, и я начала готовить чай. После того, как я приготовила чай, мы решили запечь картошку, чтобы поесть. Не, нормально, давай уже представить. Бля, вот это какие-нибудь грабли бы сейчас смести сюда. Да, твои грабли к чему нужны? Вот это нормально взять. Песок. Мы много с парнями пока стояли, там какие-то передышки или пока копали, думали, обсуждали моменты того, что вот во время войны они делали это, делали еще намного жестче. И важно то, что это было не 4 дня. Мы-то только еще живем тут только на том, что, блин, 4 дня скоро закончится. Поедем, отдохнем просто. А у них не было такого. Они понимали, ну, мы сейчас, не закрывая глаза, прям до конца. Пока не дойдем до Берлина, у них, наверное, было. Я думаю, что пришла пора заниматься макетом танка. Артем, тебе схема. Спасибо. Посмотрите, все ли там понятно. Если есть вопросы, спрашивайте. И делегируй, отправляй кого-то уже на этот этап. По шагам, что касается сборки. Первого этажа, дальше будет 2-й этаж. Ну, тут как минимум хотя бы есть картинка, что собирать, да? В октябре 1941 года немецкая танковая группа захватила «Орел» и двигалась на Москву. Навстречу врагу бросили 4-ю танковую бригаду. По замыслу ее командира Михаила Катукова на поле под Мценском бригада развернула 4 десятка деревянных макетов танков и пушек. Так Красной армии удалось ввести противника в заблуждение, сохранить снаряды и выиграть время. Хорошо, Артем и Максим, Максфит, вы можете начать разбираться с танком, выложить первый каркас, первый этаж? Бегом! Пулей. Все, мы продолжаем закапывать и присоединяемся к вам. Вот это, видишь, высоту делаем. Сейчас. Раз, Да. 3, 4, 8 штук по 75, 16 штук по 50 и 16 штук по метру. Да. Я что? Давай, смотри. Вот это 4, а вот эти 3. Вот оно раз, да. Тём, вот эту давай сдвинем. Глаз алмаз. Колоти. Стоп, а о чем? Бери тоже. Ну вот именно, что это? Макс, давай поставим на пол. Стой, подожди, так. Да, давай. Какую роль я бы отдал себе, если бы случилось, как в 41-45 годах? Я надеюсь, что никогда мне не придется проверить. Мне хочется верить, что инстинктивно весь мой опыт, который мне передан моими родителями и моей жизнью, поможет мне в случае войны или каких-то подобных бед сохранить в себе человека, сохранить в себе характер и внутреннюю силу. Ты встав на подтяни себя чуть. Так, я сначала найду нож, а потом уже можно будет, наверное, ее доставать, если она готова. Потому что она может быть не готова. Что мы сделаем? Время поторопиться. Да, Считаешь? согласна. Пойдем. Пойдем. Картошка просто потрясающая. Очень. Ел бы. Макс, это тебе А одна. ее с кожурой есть или так? Эрнест? Нет. Нет, без кожуры, Кожуру, и конечно, Тём, сейчас. тебе 2, поскольку ты ничего не ел. Natural.
прям найти. Спасибо. Органик. Вкусно! Спасибо! Ой, все, она выехала. Да возьми сотку, вот сюда надо сотку бить. Не, это мне нравится молотком забивать вообще по кайфу. Да. Тебе главное вот так вот, может, про ногу ставить. Можно что-нибудь красить, да? Да. Спереди можешь начинать. Два на 4 только одну. А тогда можно сразу собрать вот этот прямоугольник. Да, Собрать здесь. да. Потому что, ну, тут фанерой мы капец сошьем, такая да, получается. да, давай. Окей, все, посеченное. Все, погнали. 24. На 4, вот. Соображалка работает, да? Ну, пока да. Ладно, что-нибудь вошло вообще? Да. Бей, брат. А правильно понимаю, стены нужно, да, им покрасить? Главное, внешние штуки. Эти досочки закроются. все, окей. Да, вообще я могу быть теперь хоть маляром, хоть этим столяром. Да, вот здесь. Давай. Моя изи. Поднимаем. Эрнест, переходи. Держим. Эрнест, подними, не тащи. Подними. Равняем. Ваш угол ушел. Давай на себя. Даже не знаю. Раз, два, три. Вот этот Нет, край, неровно вот сейчас. этот край, чуть-чуть вот так. Вот это неровно. Вот так. Лиза, как считаешь? Нормально, да? Да, вообще шикарно. Так, я пушкой считаю. туда, помните, да? Встанешь туда? Пушка Макс? игрушка. Аккуратно, он не везде Давай вот бросал. туда зайдем. Да, ну вот так вот шашать. Идем, да. Все, Мы бы не позволяли нормально. себе давать слабину, халявить и, возможно, справились бы с подобными заданиями еще быстрее. Или справились бы с более сложными заданиями. Все-таки цель-то у нас самое главное, это внутри сидит то, чтобы мы попробовали это, пережили это реально, чтобы помнить. Это полноценная история, в которой мы приняли участие. Это гораздо больше, чем просто съемки какого-то исторического ролика. Мы не выполнили в первые 3 дня те задачи, которые были поставлены, но тем не менее физически мы отработали очень много, и у нас много чего действительно получилось. Мы закончили! То, что даже мы не выполнили задание, это не означает того, что мы чего-то не смогли доказать. Да, мы не смогли те подвиги, которые были совершены, повторить, но мы находились в другой обстановке. И здесь очень важно подходить к этому всему делу с большой ответственностью. Вот. Если взяли на себя больше ответственности, думаю, все бы получилось. На самом деле, глядя на этот макет, я восхищен вашей работой. Вы молодцы. Но за сколько справились ребята? За 5 часов 52 минуты. Сегодня свершилось. Я еду с огромным ощущением драйва и куража домой. Чувствую, что я получил гораздо больше эмоций, чем отдал, хотя отдал очень много. Я даже подумала, что мне сейчас немножко грустно уезжать в Москву и начинать свой обычный ритм жизни, потому что здесь я просто попробовала вообще все, что никогда нигде, наверное, не попробовала бы. Я копала, пилила, строила, доила козу, купалась в воде, что-то там готовила. Ну, то есть это было просто огромное количество нового опыта, новых ощущений, и, наверное, в первую очередь это эмоции. Вы выполнили задание. И по нашей традиции, если команда «Пережить, чтобы помнить» справляется с испытанием, мы даем капитану фаеры, которые он раздает всем участникам. Нет? Не даем? Мне кажется, хорошая команда у нас была такая. Для 4 дней пребывания вместе на таком суровом проекте, где надо вот и грязь, и огонь, и воду, и медные трубы проходить.
Знали бы мы чуть-чуть лучше друг друга, я думаю, был бы немножко лучший результат. Я действительно думаю, что за 4 дня я сделал больше, чем я думал, что я могу сделать в физическом плане. В физическом плане точно. Если тебе непонятна радость ребят от прохождения испытаний, и ты считаешь, что за эти 4 дня они ничего особенного здесь не сделали, Заполни анкету. приходи на кастинг, чтобы участвовать в проекте «Пережить, чтобы помнить». 100% мы смогли доказать то, что мы намного больше, чем просто люди с телефоном. 100% там будут хейтеры, все дела. Вам, кстати, огромный привет. Советую вам тоже выехать в лес и поработать также. Думаю, вам будет чему здесь поучиться. Иначе там, лежа на диване, вы явно что-то просираете в своей жизни. Вот. Поэтому 100% доказали и еще докажем не раз. Когда будет новый сезон и будет возможность подать заявку и принять снова участие в проекте, я, конечно, подам и еще раз попробую. Во время Великой Отечественной войны важную роль играли макеты военной техники. Если бомба или снаряд попадали в такой макет танка, самолета или пушки, считалось, что макет свою миссию выполнил, и этот снаряд не попадет в настоящую технику, не убьет людей. Каждый вот такой вот в щепки разнесенный бутафорский танк делал маленький вклад в большую победу. Караван идет на восход, все, что случится, тоже пройдет. Каждый шаг опыт, запиши на свой счет, время не ждет. Каждый день сопромат, ночью на бодрых, утром помят. Куча наивных, что ищут свой клад, в итоге прогнутся, как Понтий Пилат. Голоса в голове мне сказали кричи, и я верю им вновь на то сотни причин. И слова мои тишину режут ночи, открывая замки и подбирая ключи к сердцу того, кто остался один. Помни, у нас еще все впереди, пока вера горит, ты не победи. Мы все размотаем, все порешим. Пережить, чтобы помнить, ты добро, не похоть. Дорожить своей верой, пока есть мы, этот мир не потерян. Пережить, чтобы помнить, ты добро, не похоть. Дорожить своей верой, пока есть мы, этот мир не потерян. Пережить, чтобы помнить, ты добро, не похоть. Дорожить своей верой, пока есть мы, этот мир не потерян.